Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на вашего мужчину. И мы с вами посмотрим его мысли, его чувства и его действия. Загадайте, пожалуйста, на любимого. Либо на того, кто вам интересен, кто нравится. Давайте посмотрим его мысли сейчас, его чувства к вам и его действия по отношению к вам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть ваши силы водят моими руками по секретным, то, что сейчас у нас скрыто, и о чем еще нам слышать и узнать. Ух ты! Мужчина что-то понял про вас. Либо, девочки, о чем-то он начал догадываться. Смотрите, вот она, его фигурка. В голове у него мысль, а в руках у него чаша. У одних отыграется, что он наконец-таки понял всю силу и глубину своих чувств, а у других отыграется, он хочет вас напоить и соблазнить. Да? Такая коварная мысль у него в голове возникла. Понятно, что отсыпка у нас общая, вы все разные. Кто-то на мужа загадал, а кто-то просто на симпатию. Да? Может быть, какой-то мужчина вам понравился. Но чувства есть, я вас поздравляю, чувства есть и достаточно серьезные. Вот, мужчинка прям острая мысль в голову засела. Надо делать, надо признаваться в любви. Либо надо как-то доказать свою любовь, либо надо ее действительно напоить и расслабить, соблазнить. И так может отыграться. Его мысли. Медвежья лапка. Знаете, он что-то не то сделал, либо он думает, что я сделал что-то не так, да, наследил, как медведь неуклюжий, за что-то свою вину чувствует, либо опасается, что вы на него, возможно, за что-то обиделись. Он не уверен, конечно, да, с левой стороны медвежья лапка, но хотелось бы уточнить. Может быть, какие-то наводящие вопросы будет задавать, а может быть, не у вас будет спрашивать, а будет спрашивать, например, у кого-то из ваших подруг либо родственников. Там, что так, что не так, угодил или нет, на такие вопросики. Обижены ли вы или нет. Так, в центре у вас ромашка. Ромашка. Вы знаете, он тоже очень сильно переживает. Переживает, как вы к нему на самом деле относитесь. Знаете, словно бы каждый раз на ромашке гадает. Любит, не любит, как там, поцелует, к сердцу прижмет, к черту пошлет. Вот такие мысли его постоянно одолевают. Ему очень хочется, чтобы вы его любили. Либо хотя бы он вам очень сильно нравился. Да, чтобы он для вас что-то значил, что-то весил. Важно. Это для него стало очень-очень важно. Так, еще образ змеи. Но здесь змея в таком положении скорее как мудрость. Мужчина, возможно, оценил вашу мудрость, ваш острый ум, вашу житейскую смекалку, вашу опытность, либо действительно глубину знаний. Здесь он вами восхитился. Где-то вы блеснули. Что-то ему такое сказали, либо в чем-то себя так ярко проявили, что он прям восхитился. Знаете, аж дух перехватило. Боже, какая она умная. Не только красивая, не только сексуальная, но еще и такая умная. Боже мой. Ой-ой-ой. Что ж мне делать? Держите меня 7. Да, девчонки, как-то вы его тут удивили. Кстати, если вы на мужа смотрите, возможно, если мы возьмем ромашку, медвежью лапку и змею, может быть, он где-то действительно хотел вас немножечко там обмануть, обхитрить, либо что-то от вас скрыть. А вы узнали, а вы ему прям в лицо сказали. И он такой: господи, какая же она умная. И что ж мне с этим делать? Радоваться, либо плакать, да, вот невозможно ее провести, невозможно ее обмануть. Да, у кого-то и так отыграется. Так, вижу вас, девочки, очень занятой. У вас то ли работы очень много, то ли какая-то повышенная загрузка сейчас образовалась.
Вот как будто бы чем-то вы заняты, и работы так много, и она никуда не девается, ее меньше не становится. Хочется вам отдохнуть. Либо, в принципе, вы немножко подустали. Может быть, давно не отдыхали, может быть, в отпуске давно не были. Как-то вам прям тяжеловато. А еще у вас на плече ворон сидит. Ворон. Ворон — это страх, это беспокойство, это какое-то внутреннее напряжение. Кстати, не хочу вас пугать, но обратите внимание на свое здоровье. Вот такими воронами на спине часто показывают болезни. Болезни, которые, ну вот, допустим, простуда, да, либо действительно какое-то нервное перенапряжение. Вот ворон сидит и в голову прям клюет, а? Что-то, может быть, у вас болит, либо начинает болеть. Обратите внимание на свое здоровье. Вам тут 100% нужен отдых. Хоть немножечко, но надо отдохнуть. Либо хотя бы выспаться, банально выспаться, девчонки. Понятно, что у всех разная жизнь, разный уровень, график занятости, загруженности, но надо отдохнуть. Помните, как в старом фильме было, да? «Работа не волк, в лес не убежит». Хорошие слова, золотые слова. Вы такая, понимаете, вы такая обязательная, вы все вот прям на себе тащите. Отдых, нужен отдых. Плюс еще у вас за спиной 2 тройки. Ну, скорее всего, вы не только за себя работаете, но еще за кого-то, кому-то помогаете. Может быть, на вас действительно все, там, и дети, и родственники, и бизнес. Да, есть такие девчоночки, которые прям вообще 24/7 без отдыха. Надо отдохнуть, чтобы не свалиться, понимаете, от усталости, либо чтобы вирусня вас не трогала. Потому что, видите, ворон хоть и маленький, но сидит и уже поклевывает. Вижу, кому-то прям надо отдыхать, надо лечиться, и себе нужно время уделить. Да, и мужчина как-то вас не сильно радует. Недовольны вы им, недовольны его поступками, либо какими-то действиями. Может, и правда вот провинился он перед вами. Но он вину свою чувствует, чтобы вы понимали. Так, что касается его действий. Ну вот, идти к вам, девочки, идти к вам, появиться перед вами. Зацеловать, признаться в чувствах, либо действительно вас куда-то позвать, пригласить. А у кого-то отыграется, что появится с цветами, с бутылочкой, да, и проведете романтический вечерок. У мужчины, кстати, деньги появились, вот чтобы вы знали. Буквально, ну не знаю, вчера, сегодня какая-то сумма у него появилась, и он намерен эту сумму, пусть не всю, но большую часть этой суммы потратить на вас. Может быть, он вам обещал что-то купить, либо просто денежкой помочь. Вот будет, девочки, будет. Тут и подарочек от него будет, ну цветы 100% будут, и денежку вам, возможно, даст. Ну хотя невозможно, даст, безвозможно. Да, потому что у него есть эти мысли, есть эти желания. Так, по чувствам я уже сказала, да, чувства у него к вам самые серьезные, самые наполненные. Кстати, его прям распирает от этих чувств. Вот у кого-то так и отыграется, что очень сильное сексуальное влечение. Тут борется сексуальное влечение и сердечная привязанность. Да? Кто больше, кто сильнее. Это и есть. Кстати, если вы только недавно начали общаться, встречаться, то мужчина в вашем присутствии постоянно чувствует напряжение ниже пояса. Ну, постоянно, ничего с собой поделать не может. В такие моменты у него вообще голова не соображает. Он себя там еле сдерживает, чтобы на вас не накинуться. Да, не хочет вас пугать раньше времени своей этой прытью, либо жаром. Если вы давно уже в паре, в браке, возможно, ну опять же, из-за его каких-то поступков у вас давно не было близости, и он прям изнемогает от желания. Так, что вы еще должны знать? Кто недавно ссорился, тут как ни крути, как бы вы там на него не обижались, вы ему то ли все не проговариваете, то ли вы ему как-то недостаточно проговариваете. Он зачастую в ступор впадает, он не понимает, что он сделал не так, что он сделал не то, и вообще почему вы на него обижаетесь. Девчонки, возьмите себе за правило вот прям детально ему рассказывать, где он был неправ. А лучше пишите, чтобы он мог потом на досуге перечитать, может так дойдет. Считает, что у вас, ну, то ли ПМС какой-то, что вы вечно там недовольная, либо вечно обозленная.
либо вы, ну, типа, его не любите, не хотите, да, вот поэтому и ромашка, что он постоянно об этом думает, любит, не любит, что будет дальше. Его, кстати, это напрягает, и я вам честно скажу, пугает. Пугает. Ему очень не хочется быть брошенным, либо он этого боится, да, этого момента, что вы его бросите, пошлете куда подальше, что он будет делать. Ну, сейчас, на ближайшее время, планы такие. Максимально перед вами тут извиниться, оправдаться, втереться вам в доверие, окружить вас любовью и заботой, и, как говорится, будь что будет. Для него это важно. Очень важно. Так, смотрите, вас еще показывают с маленькой коляской в руках. Ну, если у вас есть ребенок, маленький грудничок, например, да, я вижу, что вы будете переключать свое внимание именно на ребенка, фокусироваться на своем ребенке. И также могут показывать какие-то ваши дела, которые вы только-только начинаете. Да, возможно, будет такой период, когда вы полностью переключитесь именно на свое дело, либо на своего ребенка. И мужчина может очень сильно ревновать, либо действительно чувствовать себя ненужным и неважным. Избегайте этих моментов. Понятно, что дети есть дети, и ребенок всегда в приоритете для женщины. Ну, хотя бы тогда ему объяснять. Либо его подключать. Пусть сидит, нянчится, пусть помогает максимально. Пусть почувствует, как это. Вот. Если мы говорим про дела, то же самое. Можете его смело подключать, давать ему задания. Пусть что-то делает, как-то вам помогает. Это вас может очень здоровски сблизить. И вы его в каком-то другом свете увидите. И он поймет, да, почему вы, например, отвлекаетесь от вашей любви, от вашей романтической истории. Но это важно, это очень важно. То, что будет в венце, свидание будет. Свидание, причем мужчина будет очень таким ласковым, заботливым, душечкой. Будет всячески вас, я не знаю, ублажать, наверное. Глазки у него такие будут, знаете, влюбленные, невинные. Но в этих глазках вот искорки страсти есть, которые невозможно скрыть. Вы их будете видеть. Если вы ему ответите взаимностью, я думаю, что вы радость оба испытаете. Ну, а если не ответите, для него это будет дополнительный стимул стараться больше и лучше для вас. Мои хорошие, на этом все. Спасибо вам за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.